Инспектор Гаджет. Лучший урок психа. Автор сценария Эндрю Гаррисон. Спасибо, спасибо. Ура! Избавились еще от 2 агентов псих. Можно подумать, агенты психа никогда не крали мороженое. Мы уже скребем по дну бочки с агентами. Вербовка упала на 80%. Нам надо быть модными. Нам нужна звездная сила. У нас модный рекламный ролик. Достало существование вне организации «Псих». Я доктор Кло. И я хочу, чтобы ты присоединился к Лиге психованных оперативников и захватил мир. Мы обучим вас одной из псих-специальностей. Псих-контроль охранника, псих-нажиматель кнопок, псих-ученый, псих-смотритель на экраны, псих-спящий охранник, псих-кошачий вычесыватель. Так что не будь балбесом, присоединяйся к психу и вперед! Неплохо, да? Как можно улучшить идеал? Но, дядя Кло, твое видео старомодное. Оно привлечет только престарелых помощников. А что в этом плохого? Да ничего, ничего. Я просто думаю, что, может быть, нам нужна настоящая звезда, чтобы привлечь помощников получше. Ладно, давай, сделай новый рекламный ролик. Считай, готово. Вот это фильм! Благодаря этому тегу Шрапнелю кажется, что быть секретным агентом здорово. Я даже сам захотел стать им. Инспектор Гаджет. Батюшки! Шеф! Отличные 3D-эффекты! Вот твое новое задание. Звезда боевиков Тег Шрапнель пропал во время отпуска на курорте Дьявольский остров. Подозреваю, что причастна организация «Псих». Твое задание — обезвредить план психов и спасти Тега. Это сообщение самоуничтожится. Зачем психам понадобился Тег? Не знаю, Пенни, но я уверен, что это в беде. Можете рассчитывать на наш шеф. Батюшки, на этом курорте есть все. Бассейны, рестораны в бассейнах. Они даже утверждают, что у них есть грязевой монстр. Добро пожаловать на курорт Дьявольский остров. Меня зовут Мадалена. Я исполню любое ваше желание. Вы можете задавать мне любые вопросы. У меня вопрос. Правда, что в дьявольских джунглях живет грязевой монстр по имени Грязнолькин? Нет. Во время работы курорта Грязнолькин притягивал больше всего туристов. Но, конечно, он всего лишь красивая легенда. Очень подозрительно. Тот факт, что люди верят, будто Грязнолькин просто легенда, может доказывать, что на самом деле он не просто легенда. Ну ладно. А могу я заинтересовать леди нашим знаменитым дьявольским обертыванием морскими водорослями? Полезно для сухой кожи, как у вас. Спасибо, но... Стойте, что? У меня не сухая кожа. В любом случае, нам надо все исследовать, верно? Верно, Пенни. Как пожелаете. Так, это большой курорт, и Тег Шрапнель может быть где угодно. Давай разделимся и поищем подсказки. Можем сделать так, или можем сначала поискать подсказки, а потом разделиться. Время пришло, премьер-министр. Боюсь, что мир последний раз видел Луну. Простите, режиссер Таллен, этот ошейник необходим. Он мне ужасно мешает. Так, милый, последний раз. Ты заключенный, помнишь? Мы тебя похитили, надели мешок на голову, долго везли в машине. Ошейник не позволит тебе убежать, поскольку поджарит тебе мозги. Понял? Точно! Это как в фильме, где я играл пленника в своем собственном разуме, а в конце казалось, что мой разум и есть я. Ладно, воспользуюсь этим, спасибо. Гаджет и его противная племянница прибыли. Жду указаний. Указаний? Серьезно? Ты что, было не очень внимательно последние 30 лет? Уничтожить гаджета! Мы можем продолжить снимать рекламный ролик. Таллен! А, привет! Дядя Кло, как дела? Мы идем по расписанию? Да, конечно. У нас со Шрапнелем получается что-то совершенно классное. Гаджет только что прибыл на остров. Он не должен помешать съемкам. Гаджет? Здесь? У меня нет на это времени. А Пенни тоже приехала? Какая Пенни? Работай! Привет, Таллен. Привет, Мадалена. Да, Гаджет здесь. Давай договоримся. Приведи мне Пенни после того, как она сыграет свою роль. А я приведу тебя Гаджета. Ладно, малыш, считай, договорились. Отлично. Давай как-нибудь пообедаем. Пока.
Я в спа. Не может быть, чтобы звезда из Голливуда пропустила медово-огуречную маску. Тег должен быть к ним записан. Привет, Мадалена. Как делишки? Привет, дорогая. Ты просто обязана попробовать дьявольский расслабляющий бесподобный массаж. О, спасибо, но мне некогда. У тебя осталось так мало времени на курорте, конечно. Давай, идем. Прости, я отключилась. Мне просто очень понравилось. Серьезно, тебе стоит попробовать. Точно, сосредоточиться. Ты что-нибудь нашел? Видеокамеры? Инспектор Гаджет разыскивает неуловимого Грязнолькина. А это похоже на следы Грязнолькина. Ага! Псих не связано с пропажей Тега. Грязнолькин точно держит его в плену. Ого! Неудивительно, что всем так хочется быть кинозвездой. Брейн, ладно, не скули. Вот, попробуй собачье печенье Мадалены. Как я выгляжу в этих штанах? Вы поверите, что это тело помощника? Ты нормально выглядишь, так. Нормально для острова неизвестно где или для задумчивой голливудской кинозвезды? Вот это жизнь, а, Брейн? А, я смотрю, ты совершенно расслабилась. О, Мадалена, это просто рай. Можешь наконец-то оставить своего охранника. Это странный вариант названия, но да, думаю, могу. Что за... Грязнолькин! Стой! Вперед, гаджет, с помощью которого преследуют! Поймал ее? Отлично. Нет, еще снимаем последнюю сцену. Я знаю, что прошла уже целая вечность. Этот парень невыносим. Стой, где стоишь, Грязнолькин! Я тебя окружил! Вперед, гаджет, наручники! Так, Шрапнель! Я так и знал, что Грязнолькин спрятал себя где-то здесь. Я ничего не упущу с моими навыками расследования. Да уж, прекрасными. Дайте 5. Пора совершить обмен. Знаешь, не могу решить, что бы применить к твоему дяде. Брейн, прости, я увлеклась тем, что со мной обращались, как со звездой. Талон поймал дядю Гаджета? Ненадолго. Может, тебе сначала быстренько макнуться в бассейн? Фу. Так, поймать гаджета сделано. Обменять его на Пенни почти сделано. Закончить ролик со звездой без сознания. Можно попробовать. Сейчас попробуешь кое-что другое. Пенни, какая жуткая фраза. Пенни, отойди! Этот молодой человек работает с Грязнолькиным. Спокойно, дядя Гаджет. Грязнолькина не существует. На этот раз ты от меня не скроешься, монстр! Вперед, гаджет, наручники! Брейн, хватит уже притворяться Грязнолькиным. Брейн, если это не ты, то кто же... Грязнолькин! Так, ребята, пора бежать! Так или иначе, я арестую тебя за похищение Тега, Грязнолькин. Вперед, гаджет, ловушка на Грязнолькином! Он испугался салюта? Он не любит громкие звуки и говорит, что не нападал на вас. Он просто испугался, потому что все вокруг сильно шумели. Что? Я выучил пару слов, когда встречался с актрисой во время съемок «Затерянных без нулей». Конечно, я должен был это знать. Кажется, мой Грязнолькин слегка запылился. Отличная работа, гаджет. Похоже, у тебя снова все получилось. Гаджет снова перехитрил нас, дядя Кло. Но я сохранил пленку с фильмом. Новый рекламный ролик сделает организацию «Псих» самым могущественным злом в истории. Мы выбросим твое видео. Так, Шрапнель простофиля. А вот бешеный кот достаточно талантлив.
Правда, мой котик? Да. Кашель из-за Кло. Уже почти. Еще пара секунд. О, привет, Пенни. Я воспользовался своими навыками детектива и пришел к выводу, что я в полном порядке. Ага, конечно. Ты простудился. Я принесла тебе суп. Надо поесть, а потом отдохнуть. Мне некогда отдыхать. Зло же не отдыхает. Вперед, гаджет, сбивающий подушку. Я помогу тебе. Пенни, мне кажется, что ваза с фруктами следит за мной. Шеф Куимби. Гаджет, смотрю, ты все еще болен. У меня есть новое задание, но, может, стоит отдать его... Мне надо отсюда выбраться! Пожалуйста! Ну, ладно. Агент организации «Псих» вламывается в музей и крадет бесценные артефакты для доктора Кло. Ваше задание — узнать, кто ворует, и навсегда положить этому конец. Это сообщение самоуничтожится. Простой вор! Фу, с этим я справлюсь. Не уверен, что это хорошая идея. Помни, ты все еще стажер. Я буду поддерживать постоянную связь с дядей Гаджетом. Обещаю! Эй, может, вы присмотрите за ним, пока меня не... Нет. Будь готов ко всему, Брейн. Это самая лучшая игра в мире. Он мог бы стать лучшим агентом организации «Псих». Скоро этими бесценными артефактами мы украсим твою комнату, бешеный кот. Похоже, вор снова на работе. Ты видел, как он двигается? Я даже просканировать не успела. И что это был за свет? Надо вернуться к дяде Гаджету. Можешь уже опустить руки. Об этом таинственном парне нет никакой информации. У меня ничего нет. Что бы сделал дядя Гаджет? Кажется, мне стало лучше. Фу. Ага. Похоже, стоит принести тебе освежитель дыхания. Брейн, можешь заварить дяде Гаджету мятный чай? Интересно, хватит ли записей с камер, чтобы составить полную картину? Дядя Гаджет, ты не помогаешь! Как и эта картинка. Хотя кого-то он мне напоминает. Мы всегда на шаг позади агента из «Псих». Так что нам надо не быть на шаг позади. Брейн, я знаю, как поймать шпиона. Мы скоро вернемся. Не забудь поспать. Спасибо за чай. Не думай, что я забыла тебе шпионская ваза с фруктами. Я могу играть в гляделки всю ночь. Просто решил проверить, как тут мой любимый агент. Ловушка установлена. Да, рубин фальшивый, но выглядит как настоящий, чтобы агент «Псих» захотел его украсть. Удачи, Пенни. Вот он! Он и не узнает, кто его сбил. Дядя Гаджет? Портал дяди Гаджета? Что происходит? Брейн,
могу поверить, что дядя Гаджет вор. Дядя Гаджет, что ты... Дядя Гаджет, проснись! О, привет, Пенни. Это ты! Ты вор! Мы были там! Зачем ты все это крадешь? Не может быть, ты работаешь на Кло? Не может быть! Я бы никогда не стал работать на Кло. Я знаю, но я видела своими глазами, не говоря уже о 1000 камер, которые я установила в музее. Батюшки, я ужасно выгляжу. Фу, просто ужас! Пожалуйста, скажи, что салфетки еще есть. Погоди-ка, что-то странное. А, это не насморк, это нанороботы. Брейн, дядя Гаджет не секретный агент Псих. Им дистанционно управляет злой агент Псих. Да! О, я могу отследить сигнал и узнать, кто им управляет. Дядя Гаджет, проснись! Ха-ха! В это можно целыми днями играть. Да, я понимаю тебя. Некоторые книги тоже можно читать все время. Давай меняться. Ни за что! Похоже, это здорово, все эти детские штучки. Просто блеск! Я запрограммировал пару классных движений в программу. Гаджет никогда так здорово не дрался. Эй, не испорт мне счет! Твоя очередь длится дольше, чем моя. Эй, может, я и зло, но я знаю, когда меняться. Твоя очередь. Я пошутил. Я не поняла, что произошло, но мне надо отследить сигнал. Я нашла источник. Это заброшенный склад с видеоиграми. Пошли! Эй, хватит бить себя! Хватит бить себя! Хватит бить себя! О, у меня получилось заморозить время. Я бесподобен. Нет, ты просто нажал на паузу. Ну ладно, как запустить обратно? Нет, смотри, надо нажать кнопку и одновременно двигать джойстик. Нет, другую кнопку. Кнопка — это не курок. Ай, дай покажу. Я понял. Отстань. Приказываю. Ладно, как хочешь. Ты просто потеряешь их. Они убегают. Ну, ты же понимаешь, что мне нельзя водить без прав, Брейн. Глаза на дорогу, глаза на дорогу! Вот он, Брейн! Склад с видеоиграми! Ладно. Там нет монеток. Это не та игра. А может, есть? Откуда ты знаешь? Я знаю, что они снаружи. У тебя ничего не получится. Игра сломана. Да, сломана. Точно. Вот сигнал, контролирующий дядю Гаджета. Еще пара секунд. Только посмотри. Она что-то исследует, что ли? Как мило. Дай покажу, как надо делать правильно. Да ладно! Серьезно? Ей так везет! Или, может, она показала тебе, как надо делать правильно? Теперь надо извлечь нанороботов из дяди Гаджета. Похоже, эти нанороботы ушли. По крайней мере, теперь не надо беспокоиться о микробах. О, батюшки, такое ощущение, что я несколько дней спал. О нет, они убегают совсем награбленным. Я доберусь до тебя в следующий раз, гаджет. Спасибо, но меня не надо подвозить странный крикун. Вперед, гаджет-вертушка! Пенни, поскольку ты хорошо выполнила это задание, я хочу, чтобы ты вернула все артефакты в музей. Ого, шеф, спасибо за доверие. Гаджет, еще раз спасибо за хорошо выполненную работу. Ну, не за что, шеф. Я люблю хорошо поспать. О нет, похоже, эти нанороботы и правда заразили дядю Гаджета простудой. Куда все
убегают. А, ты еще тут, ваза с фруктами. Я за тобой слежу. Фильм дублирован студией «Пифагор» в 2014 году.